Есть у нас замечательная вилочка RockShox, у которой сорвана резьба. В таком состоянии нам привезли. Это фумлента, все намотано. Винт просто вставляется и вынимается. Резьба полностью отсутствует. Сейчас будем ремонтировать. Такой вот результат. Даже незаметно, да, что она вставлена? Что ее реально не видно на видео. А сейчас я вот так вот. А, вот видно краешек. Я имею в виду, что вот так вот сверху смотришь, вообще не видно, что вставлена бонга. Установлена ремонтная втулочка. Отшлифована. Поверхность относительно передней плоскости. Сейчас будем настраивать тормоз. Ну вот установлен тормоз. Все получилось очень хорошо, аккуратно, ровно. Колесико не чиркает. Зазорчики минимальные, насколько это возможно. Оп. В другую сторону. Оп. Схватывает идеально. Так что теперь мы ремонтируем резьбы под крепление тормозного калипера. Обращайтесь.